Здравствуйте, с вами Рит Таро, и давайте посмотрим, что стучит, а что гремит, что на пороге стоит. Убираем негативные мысли, поехали. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что стучит? Вот-вот, что стучит? Выбор. В ближайшем будущем вы принимаете какое-то решение. Да, вы встанете перед выбором. Что стучит? Бедность. Вы хотите, вы здесь что-то не замечаете. Вы делаете выбор. Что стучит? Что стучит в ближайшем будущем? Но здесь я хочу сказать, есть подвисшая ситуация, нету доверия, связанного с родными, близкими. Есть какая-то агрессия. В ближайшем будущем вы встанете перед выбором, прорветесь через конфликт, да, и поставите точку. Это связано с теми людьми, с которыми вы посчитаете для себя, что нету какого-то здесь решения с их стороны, и здесь вы принимаете решение отдалиться. Что стучит? Я смотрю на прямых позициях. Что стучит? Ну, вы сами по себе лидер. В ближайшем будущем вы сами по себе победитель. Вы захотите остаться в своем комфорте. То, к чему вы привязаны, так, как вы жили, да. И здесь в ближайшем будущем к вам будет окружение у вас очень хорошее, и люди будут к вам прислушиваться. Люди вас такой будут видеть, то есть. Что стучит? Здесь конфликтная ситуация, опять же, да. Конфликтная ситуация связана с третьими лицами. Что стучит? Что стучит? Что стучит? Ну, я хочу сказать, здесь поступит предложение от третьих лиц, и эту информацию вы будете размусоливать 150 раз. Да? Здесь очень много будет у вас сомнений, вы будете очень много размышлять, думать, сидеть в напряжении, доверять, не доверять, тяжеловато. Также вы знаете, что эта информация, это общение, этот шанс, он может повлиять на дальнейшее будущее ваше. Но здесь будет какая-то неуверенность, это связано с третьими лицами, да. Очень много есть сомнений. Что стучит? Императрица. Вы одеваете корону на голову. Что стучит? Здесь это связано с дорогой. В ближайшем будущем вы куда-то поедете. Примите решение все-таки куда-то уехать. Будете обсуждать какую-то информацию. Примите для себя решение, связанное с дорогой. Это стучит. Давайте это все уберем. Дальше. Мест нет. Что гремит? Что гремит? Что же гремит? Вы делаете выводы в ближайшем будущем. Здесь что гремит? Подарки к вам гремят в ближайшем будущем. У многих новое знакомство, общение через интернет. Что гремит? Королева чаш. Здесь в ближайшем будущем. Что гремит? Эмоционально переживать будете, возможно, за своих детей в ближайшем будущем. Да. Вот это гремит. Что еще гремит? Здесь также зря вы будете переживать за своих детей. Здесь все получится. Здесь, если обиделись, здесь примирение, оно быстро будет, да? Также в ближайшем будущем, что гремит здесь? Подарки. Здесь исполнение желаний. Что гремит? Здесь помощь родных, близких. Что гремит? Двойственность. Здесь переживания будут по поводу финансов. Так, что гремит у вас? Что гремит? Что гремит? Ну, я хочу сказать, здесь в ближайшем будущем, что гремит? Здесь у вас пропадет доверие к какому-то королю чаш. И здесь будет башня, здесь будет разрушение. Мужчина как будто выводил вас на эмоции, да? Или мужчина не принимал решения, да, и качал вас на качелях. Здесь вы поставите башню. Не хочу больше здесь сидеть, переживать, да, хочу радоваться жизни. Вон что-то, как чемодан без ручки, да. И вы здесь будет разрушение, башня.
Возможно, здесь очертите свои границы в отношении него, да? Что еще гремит? Что еще гремит? Здесь к вам идут новые предложения, новые перемены. Высшие силы протягивают вам шанс. Что гремит? Что гремит? Здесь с любовью связано. Что гремит? Королева жезлов. Ну, я хочу сказать, здесь будет разрушение, да? Но высшие силы все-таки, я хочу сказать, вы сможете победить какие-то обстоятельства в ближайшем будущем. Этот мужчина, и чё ты тут, скажи, башня. Если высшие силы дают вам шанс на обнуление отношений, возможно, или на перемены, что гремит, здесь связано с отношениями, да, как будто вот то, что вот мужчина как-то не определялся со своим решением, здесь это состояние душевного вашего равновесия потеряно будет, да, будет немного огорчены вы. Также в ближайшем будущем, я хочу сказать, вы сможете победить какие-то обстоятельства, связанные с вашим душевным равновесием, да, ну и как будто вот так вот, как книгу вы читаете, представьте, что вы читаете книгу, представите, да, и раз вы перевернули страницу, да, и также вы будете переворачивать свою страницу, связанную с чемоданом без ручки. Вы поняли, да, с этим мужчиной. Что еще гремит? Что еще гремит? Ну, здесь я хочу сказать, что гремит, вы будете себя наполнять. Энергетический подъем здесь идет, и в ближайшем будущем здесь вы поедете что-то отмечать, праздник жизни. Возможно, близким поедете или близкие к вам приедут, да? Но здесь будет какое-то известие, позитивный настрой и энергетический всплеск эмоций, да, положительного характера, связанный с родными и близкими. Что на пороге стоит? Что у вас на пороге стоит? Что на пороге стоит у вас? Ну, здесь в ближайшем будущем у вас на пороге стоит король мечей, который прошел трансформацию, очень многое обдумал, да? Здесь идет с хлопотами к вам. Что еще на пороге стоит? Вы получите известие в ближайшем будущем от короля жезлов. Будете очень сильно за него переживать. Что у вас на пороге стоит? Здесь также в ближайшем будущем у вас на пороге стоит. Будете очень много переживать здесь, да? Будете очень много переживать по поводу известия от короля жезлов. Может, это ваш брат, сват, родные, близкие, сын, да? Но я хочу сказать, здесь вы проявите свой императорский характер, возьмете все в свои руки, медленно, но верно. Здесь будет быстрее, здесь будет, вам придется, знаете, вот такой, проявить свой мужской характер, да, где я беру ответственность и помогаю тебе, да, здесь будет исполнение желания, здесь нужна будет ваша помощь вашим родным, близким. Но это с мужчиной связано, имейте в виду. Также в ближайшем будущем что у вас на пороге стоит? Вы будете обговаривать какие-то планы, решать надолго планы. У вас будут планы в ближайшем будущем надолго, да, есть какие-то планы, которые нужно будет решить, но в дальнейшем, не сейчас. И вы будете все-таки, знаете, добирать информацию, связанную с дорогой. Так, ну, будете немножко переживать здесь, потому что будет позиция ожидания, связана с дорогой. Будете строить планы, но не здесь, не сейчас, как будто будете откладывать на какое-то время. И здесь, отложив это, здесь у вас идет новое начало, да, у вас разрешится. Вы правильно приложите усилия, чтобы эту ситуацию с планами на будущее, связанную с переменами, с поездкой, отложить на какое-то будущее, да. Здесь также у вас будет идти новое начало, стабильность. Здесь получение какой-то информации, документальной сферы. Будете обсуждать, связано что-то с документами, с королевой Пентаклей. И здесь вы выберете правильное направление,
Что еще на пороге стоит? Разрешится какой-то вопрос. Вы уйдете от какой-то созависимости, да? Были созависимы, да, но как будто не здесь и сейчас, но придет время, все-таки это разрешится, да, вот как это груз с плеч спадет. Вот такая ситуация у вас будет. Что еще на пороге стоит? Здесь праздник жизни с родными близкими. Что еще на пороге стоит? Примирение с родными близкими. Что еще у вас на пороге стоит? Что еще у вас на пороге стоит? Давайте посмотрим. Новое начало. Новое начало. Открываются новые возможности. Это для вас как счастливый случай. Вы выходите из позиции жертвы. Будете очень много прикладывать усилия. И здесь идет исполнение желаний. Вот так. А что это? Это? Ну, здесь идет стабильность, договоренность с родными близкими. И вы добьетесь поставленных целей. Также у вас на пороге стоит примирение с королем Пентаклей, который где-то хитрил. И мужчина идет с хитростью. Будет поступать не очень конкретно в вашу сторону. Но все равно так или иначе мужчина выйдет с позиции жертвы, да, будет искать возможности здесь. Будет мужчина вкладываться, добьется поставленных целей. Вместе вы сила, да, и здесь будет исполнение желаний ваших. Мужчина приложит усилия, чтобы какое-то ваше желание исполнить. Вот такой был расклад. Всю колоду выложила, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Всем пока-пока.